Ольга Костерева. Я знаю, что она, вы только вдумайтесь, после тренинга за 20 дней она выполнила полуторагодовой промоушен. Компания дала 1,5 года на выполнение промоушена, она его выполнила за 20 дней. Она потрясающая девочка, не хочу говорить, там, женщина, она веселая, энергичная. Я помню, как мы с ней снимали ее первый прямой эфир, и сколько же всего скрыто внутри вас. Я прям призываю вас раскрываться, признавать вас. Олечка, тебе слово, подключайся. Мало того, теперь я еще выиграла на июнь путешествие, то, правда, уже теперь не на лайнере, а в Турцию. Я стала королем продаж. Что у меня изменилось? Конечно же, наверное, я скажу вначале, кому я рекомендую попасть на этот тренинг. Самое главное, такие как я, не уверены в себе. То есть нет в себе различных комплексов. Обязательно все помогут себе разобраться и все это выбросить из головы. Конечно же, самое главное – из головы. Я очень много услышала о финансовой грамотности, и что мне это очень понравилось. Я сразу поменяла дорогой тариф на недешевый. Это все получилось. Это вести книг расходов и доходов, хотя у меня нет ни кредитов, и вроде как есть подушка безопасности, но это не мешает вести и знать свой доход и расход. Вы все прекрасно помните, да, как мне попадались бейджики, что я была немая и слепая. И вот самое главное, что я вынесла, я стала прислушиваться к знакам выше. Хотя никогда, даже до своих 52 лет, я этого не делала и думала, что я их не чувствую, я их не ощущаю, я их не вижу. Стала прислушиваться, и вот к чему это приводит. Даже выигрыш вот такой Турции.